Продолжаем стабильно устраивать себе свидание. В этот раз выбор пал на САП. Выбрали себе маршрут с максимально сказочным названием и вообще не прогадали. Маршрут был далеко от города, ехать пришлось 2 часа. Мы взяли завтрак с собой, приехали ранним утром, и это было идеальное время. Солнышко светило через кроны деревьев. Было полное ощущение, что мы в какой-то волшебной русской сказке. 2 или 3 часа мы гребли по течению, а потом нам сказали, что этот маршрут еще и с пешей прогулкой. Мы поднимались на какую-то огромную меловую гору, любовались видами и совсем не жалели, что выбрали именно этот маршрут для свидания. Теперь хотим еще.